сейчас приглашается на сцену всем известный руководитель литературного клуба «Традиции» Екатерина Волкова. Татьяна? Чтобы народ, который уже, конечно, подустал, так это немножечко собрался. Я хочу публично признаться в любви, в восхищении Татьяне Гордиенко. Красивая женщина, изумительная поэтесса, после которой я согласна читать вообще что-то свое. Ну, как-то нелепо даже. Восхитительный друг. Этот человек действительно во многом мой идеал и мой кумир. Танечка, все, что я читаю персонально для тебя. Пожалуйста. Я тебя еще раз поздравляю. Дай тебе поцелуй. Да, как я сказала. Что можно прочитать именно Татьяне, да? Гимн любви. Стас, ты мне загораживаешь виновницу. Она мне нужна. Я для нее сегодня читаю персонально. Вышла из пены, коснулась ладошкой звезды и равнодушному миру бесспорно явилась. О, Афродита, дитя порождения воды, в струях воздушных, зависнув на миг, растворилась. Короток век у любви и красоты не беда. И засыпая, я снова твержу это имя. В тихой молитве я женщина все же сильна в страстном желании. Я женщина, тоже богиня. Второе стихотворение не мое, но оно для Татьяны было так заявлено и обещано. Евгений Евтушенко. Волна волос прошла сквозь мои пальцы. И где она, волна твоих волос? Я в тень твою, как будто зверь попался, и на колени перед ней валюсь. Но тень есть тень. Нет в тени теплой плоти, внутри которой теплая душа. Бесплотное видение, как бесплодье в меня вселилось, душу иссуша. Я победил тебя игрой, и бредом, и тем, что был свободен, а не твой. Теперь я за свою свободу предан и тщетно трусь о призрак головой. Теперь я проклинаю эти годы, когда любовь разменивал на ложь. Теперь я умоляю не свободы, но мстительно свободу ты даешь. Я ревности не знал, ты пробудила ее во мне, всю душу раскровя. Теперь я твой навек. Ты победила. Ты победила тем, что не моя. Ну и махонькая в качестве пожелания. Опять же, Танюша, конечно. Стакан наполовину пуст. Взираю с сожалением на половинность этих чувств, напитанных смирением.
уже не тронет соловей своей запретной трелью, ведь проку права нету в ней, когда табу над дверью. Но чтоб не выдумал Господь, какой бы новый молох, я счастлива, что мой стакан наполовину полон. Танюша, пусть твой стакан будет всегда полным.